Ксюша, привет! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе всего-всего самого наилучшего! С любви, счастья и здоровья! Ку-ку! Привет, Ксюшенька! Поздравляю тебя с днем рождения! Желаю тебе счастья, любви, удачи! Люблю, целую! Привет, Ксюшка! Поздравляю тебя с этим замечательным праздником! Поздравляю тебя с твоим днем рождения! Желаю счастья, любви, которое у тебя есть, но желаю, чтобы оно увеличивалось. Желаю, чтобы твой муж носил тебя только на руках, берегал тебя, родил, как зеленцовок, чтобы где-то тебя радовал своими успехами, чтобы все были счастливы и здоровы. Мы очень вас любим, очень скучаем. Ты очень деятельный, искренний человек. Нам тебе очень-очень не хватает. Ждем вас на терпение, гости. Ксюш, привет-привет! Днем рождения тебя, дорогая! Прости, что поздравляю тебя в таком образе, просто я немного приболела, и у меня хрип голос, поэтому приходится менять его. Сегодня у тебя юбилей, чудесная пора возраста, когда все можно и возможно. Желаю тебе яркой и красочной полосы в жизни. Пусть улыбка никогда не покидает твоего лица. Пусть детки твои тебя только радуют. И ты бы могла ими гордиться. А Сережка всю жизнь носит тебя на руках. Будь всегда жизнерадостной и веселой. Верь в свои мечты и иди к своей цели. И тогда у тебя будет все замечательно. Я надеюсь, что в скором будущем вы наконец-то приедете в Бишкек, и мы с тобой встретимся. Желаю тебе здоровья, крепко тебя обнимаю и целую. С днем рождения! Ксения, с днем рождения! Мы вас поздравляем, желаем им счастья, радости, удачи, все такое. Дорогая Ксюша, я тебе поздравляю с днем рождения и желаю, чтобы ты была счастлива со своей замечательной семьей, чтобы твоя жизнь была наполнена радостными и яркими событиями. До встречи! С тобой проводит ночи 30-я весна. Без сомнения ревнует ко всем. С днем рождения, Ксения. Ксюша, с днем рождения. Я желаю тебе успехов, здоровья и счастья. Пускай у тебя все получается с первого раза. Целую, дорогая. Поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе быть любимой, счастливой, побольше ярких впечатлений от жизни, путешествий, радости. Ну и, конечно же, здоровья тебе и твоей семье. Ксюшка, с днем рождения! Любим тебя, целуем, поздравляем твоих киргизских москвичей из Минска. Ксюшка, поздравляем тебя с твоим днем рождения. Желаем тебе всего самого прекрасного, самого замечательного. И пусть весь мир поздравляет сегодня тебя с твоим прекраснейшим днем. Ксюша, с днем рождения! Привет из Торонто! Ксюха, Калининград тоже тебя поздравляет с твоим юбилеем! Всего тебе самого хорошего, моря счастья, удачи, улыбок, просто куча солнечных дней в твоей жизни. Чтобы детки тебя только радовали, и все было у тебя просто замечательно. Ксюшка, с днем рождения! С горячим бишкекским приветом из Минска. С днем рождения, Ксюша! Счастья! Здоровья! Долголетия! Да! Любви! И еще 3 детей! Бишкека! С любовью! С днем рождения! Привет, моя дорогая Ксюша! Поздравляю тебя с твоим маленьким юбилеем! И несмотря на то, что юбилей действительно незначительный, ты уже такая большая молодец, столько всего успел в этой жизни создать, поменять и сделать это наилучшим образом. Я до сих пор не представляю, как это было возможно родить ребенка на меди, учиться, закончить университет с красным дипломом с отличием, переехать с 2 детками в животе в абсолютно другую страну. То есть это вообще какие-то такие вещи, на которые нужно действительно не каждый человек может решиться. А ты это сделала, и притом сделала прекрасным образом.
Поэтому я желаю, чтобы в твоей жизни всегда появлялись стимулы, чтобы у тебя всегда были цели, которые ты всегда будешь достигать, чтобы достижение цели было максимально интересным, позитивным, чтобы в твоей жизни происходили максимально полезные события, чтобы появлялись максимально полезные люди, чтобы все в жизни складывалось таким образом, как ты хочешь. Целую, обнимаю, всего-всего хорошего. Ксюха, привет! С днем тебя твоего рождения, чтобы все у тебя было и дальше классно, замечательно. Детки твои прекрасные, чтобы только радовали. Всего-всего. Увидимся когда-нибудь, я думаю. Так что до встречи. Пока. Ксюш, мы с Феней поздравляем тебя с днем рождения. Ксю, дорогая, привет. С днем рождения тебя. Ой, я тебе желаю как можно больше радостных моментов в жизни. Драйва и рок-н-ролла тебе. Дорогая, будь счастлива. Чтобы детки, глядя на тебя, на то, какая ты счастливая, непременно учились этому, перенимали опыт родителей в положительном плане. Сереге тоже большой привет. Хорошего вам праздника, настроения. Ну и привет с родины. Дубль 325. Ну что, Ксюш, с днем рождения тебя, с юбилеем. Так сказать, добро пожаловать в клуб. На самом деле, если подводить итоги, я считаю, что у тебя к твоим 30 годам уже есть очень многое. Не каждый может похвастаться 3 детьми и эмиграцией за плечами. Так что у тебя есть очень веский повод, чтобы с собой гордиться. Но я тебе желаю, чтобы и дальше по жизни у тебя всегда хватало здоровья, терпения, сил на то, чтобы добиваться всего, чего ты захочешь, всех своих поставленных целей. В общем, всего-всего самого лучшего тебе. Целую, обнимаю. Привет, Ксюшка! Я хочу тебя поздравить с днем рождения. Хочу тебе пожелать всего наилучшего в жизни, чтобы ты была счастлива. Ну а счастье это что? Это комфорт душевный, чтобы ты всегда была такой же красивой, веселой, чувствовала, что ты живешь полной жизнью, чтобы тебя радовали твои близкие, твои друзья, чтобы твой муж тебя носил на руках, чтобы детки радовали всегда. Ну и всего тебе самого настоящего, светлого, доброго. Я тебя люблю, целую тебя. И не забудь, что 30 лет, и только жизнь только начинается. Добро пожаловать в наши ряды. Кому за 30? Кому 30, кому за 30. Не отчаивайся, жизнь продолжается. Днем рождения, солнце. Ай, меня ветром сносит. Пока, целую. Днем рождения, Ксюша. Весь Бишкек в лице меня поздравляю тебя с днем рождения. Пусть каждый день у тебя будет наполнен счастьем, любовью, только положительными эмоциями. Пусть все у тебя в жизни будет хорошо. И та заветная звездочка, которую ты себе загадала, будет обязательно твоей. Мы тебя очень сильно любим и обнимаем. До скорой встречи! Тетя Ксюша, поздравляем тебя! С днем рождения! Желаем тебе оставаться такой же молодой и красивой, и умная какая ты есть. Желаем тебе много терпения. Много-много терпения. И кошку. И кошку. С днем рождения. Пока, Коляда. С днем рождения, Ксения. Хей-хей, с днем рождения тебя, Ксюха. Я очень рада, что мы с тобой знакомы, что знакома с твоей семьей, что знаю твоих чудесных деток, хотя бы часть из них. Привет тебе уже из солнечной Киргизии. Всего тебе самого наилучшего. Пусть каждый день твоей жизни будет дарить тебе что-то новое. И ты будешь наполняться яркими эмоциями. И будешь счастлива тому, что у тебя есть. Твоим друзьям, твоей семье. Пусть каждый год будет давать что-то новое. И действительно то, что будет радовать тебя. С днем рождения! С днем рождения!